День добрый! Честь! С вами канал «На позитиве» и Ирина и Виктория. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии, а мы будем делиться с вами интересной информацией о нашей жизни в Польше. Мы сегодня гуляем в Люблине по частному сектору. Хотим отдохнуть от городской суеты и побыть в тишине и уюте. Мы находимся в пригороде Люблина и сейчас будем прогуливаться и показывать вам, как живут поляки. Поляки большие молодцы. Они прекрасно ухаживают за территорией возле дома. У них растут возле дома прекрасные цветы. Они высаживают красивые деревья. Прогуливаешься и получаешь эстетическое удовольствие. Все мило, уютно и очень по-домашнему. Сейчас мы вам все покажем. Встретили такую красотку. Все, убежала. Иранка, то есть треба мовить. Ты там готувалася. По Люблину и по его пригороду мы встречаем часто красивейшие березы. Посмотрите на эту красоту. У нас в Одессе встретить березу большая редкость. Мы еще не пробовали польский березовый сок, но сейчас меня посетила идея его купить. Нужно найти натуральный польский березовый сок и его попробовать. И поделиться с вами своим впечатлением. Да, Ирина? Да, Виктория. Осторожно, в доме серьезная охрана. Очень серьезная охрана. Злой пес. Бардзо злый пес. Пес. Ten pies ochraniaje taki bardzo fajniutki róży. Takie kwiatki. U nas w Odeskiej oblasti jest dom частный. И там у нас такие кусты. Мы первое лето без них. Мы очень скучаем.
что-то только в процессе стройки. И тоже будет очередной красивый домик. По улочкам пригорода Люблина и получаем эстетическое удовольствие от красоты частных домов. Поляки огромные молодцы, мы выражаем им большое уважение. Просто есть чему поучиться. Посмотрите, здесь прекрасно, здесь чисто, здесь ухожено, здесь красивые растения. Аплодируем вам. Такая прелесть. Смотришь на каждый дом, он просто радует глаз. Пробовать не будем. Можно сказать, что мы гуляем по Люблинскому Савиньону. Польских домах открыты, а заборы очень низкие. Полякам нечего скрывать от этого мира. Вся красота на виду. Это ягоды. Надеемся, не волчьи, если может, вы знаете. Это барбарис? Нет, это не барбарис, точно. О, какая красота, какие-то фрукты. Это ежевика. Мы нашли ежевику. Я никогда не видела, как растет ежевика. И мы тоже не будем пробовать, не подумайте. Паутину нашли. С пауками. Пауки охраняют ежевику.
это. Какой красивый кот! Какой красивый кот! Сними меня с котом! Посмотрите, на какого мы нашли красивого кота. Ой, какой он приятный кот. Я не знаю, какая это порода. Может, какой-то персидский. А еще один пришел. Толстенький такой, упитанный котик. Упитанный котик. Польский красивый котик. Какой он мягкий, пушистый. Гуляя в Одессе, в пригороде Одессе, возле частных домов, мы часто видим огромные двухметровые, трехметровые, просто бетонные заборы. В Польше такого нет. В Польше никто не боится. В Польше вместо забора высаживают такие прекрасные высокие деревья. Никто не видит двор, соседи не видят двор. Но зато посмотрите, какая красота. Маленькие елочки, но скоро они вырастут и будут большим-большим забором. Там так красиво. Здесь рядом находится лес, и от него веет свежестью и прохладой. Так приятно. Пионы, как у нас, к сожалению, они уже отцвели. Но вот домик просто прекрасный. Как все ухожено, как все чисто. Мы обратили внимание, что в Польше дома охраняют такие милые, милые зверушки. Да, ты прелесть. Я не буду совать сюда пальчики, потому что он может их отпустить. Да, ты какой носик, ты мамина прелесть. Ты такой дружелюбный. Ну, у нас нет вкусняшек. Ирина. А ну носик, носик еще носик. Носик красивый, красивый носик. Мы к тебе еще придем. Польский, пинкный, милый пес. Есть такая красивая ива. К сожалению, мы не можем к ней подойти ближе, но она огромная. Супер. Волшебство.
мы нашли такой милый домик с красивыми цветочками в нашем любимом цвете, в розовом. Все так мило, такой почтовый ящичек, просто прелесть. Хочется гулять и любоваться этой красотой и вкусом хозяев. Здесь просто все идеально, здесь не растет ни одной лишней травинки. Коралловые розы. Боже, какая прелесть. Они пахнут. Они так пахнут. Это аромат дома. Я очень люблю розовый цвет. И розы. Дякуем бардзо полякам за возможность гулять по таким прекрасным местам, по местам, которые греют душу и создают ощущение, что ты дома. Дякуем бардзо. До зубочення.